Стандартный линейный переключатель. Подсветка без усиления. Стем без дополнительных стенок, но держится в направляющих достаточно хорошо. Внутри все так же скучно, как и снаружи. Обычные направляющие, обычный стем, обычная пластина. И если бы не набор материалов и не их звук, свечи остались бы без внимания. Все составляющие изготовлены из нейлона, однако в состав стема производитель явно что-то подмешал и назвал это нейлон Pro. Очень завуалировано, но осуждать мы это не будем. Тем более сомневаться в отличительных особенностях состава явно не приходится, иначе звучание нейлона было бы очень типичным.